Казахстан – это удивительная страна, где каждый регион обладает своим неповторимым характером. Где-то вас встречают величественные горы, где-то бескрайние степи, а где-то густые леса. И знаете что? Даже в каждом регионе мясо имеет свой собственный вкус, не говоря уже о характере людей и атмосфере городов. И сегодня я приехал в область, которую можно смело назвать настоящим магнитом. Эта земля влюбляет в себя моментально. Когда в 2023 году я впервые приехал сюда, то ожидал увидеть суровый северный город, а увидел современный креативный край с тихими улочками и невероятно добродушными людьми. Думаю, что вы уже, наверное, догадались, что сегодня я расскажу вам про город Костанай и Костанайскую область. Дело в том, что я на самом деле реально соскучился по этим местам, а еще наша продюсер Мирюер давно приглашала меня на Костанайский бешбармак. Поэтому, когда у меня выдалось 2 свободных дня, я с удовольствием поехал в мини-отпуск, тем более, что и приятный повод у меня тоже был, ведь в эти дни тут был запланирован праздничный концерт, приуроченный к празднованию Дню Республики. И забегая немного вперед, скажу, моя поездка пошла совсем не по плану. Но самое главное, это то, что я увидел своими глазами, как Костанайский регион стремительно превращается в новый индустриальный центр не только Казахстана, но и, возможно, всей Центральной Азии. Уже сейчас есть те, кто говорят, что это новый Детройт в Центральной Азии, что здесь происходит настоящий промышленный бум, но давайте всего подробнее, не спеша, ахрын-ахрын, жай-жай, ептеп-ептеп, расскажу для вас. Кстати, не забывайте подписываться на наш канал, если еще не подписаны, ставьте лайки, пишите комментарии. Ну а я начинаю свой рассказ об одном из самых круто развивающихся, но при этом сохраняющих незабываемый уют уголков Казахстана – Костанайскую область. А начать я хочу с истории. Костанай был основан в 1879 году как небольшое поселение на берегу реки Тобол. Интересно, что изначально город хотели построить в другом месте, но местные жители настояли на нынешнем расположении и не прогадали. Место оказалось настолько удачным, что уже через несколько лет здесь образовался крупный торговый центр, куда съезжались купцы буквально со всего материка. К началу 20 века Костанай и вовсе стал одним из крупнейших центров торговли хлебом. Здесь строились красивые особняки, многие из которых сохранились до наших дней. Именно поэтому сегодня центр города выглядит как настоящий музей под открытым небом. Кстати, интересно, что пообщавшись с жителями еще до поездки, я неоднократно слышал, что на их взгляд это один из лучших городов для жизни. Уезжая в другие страны или города, через какое-то время многие хотят вернуться обратно, и, наверное, это связано не только с тоской по родной земле. Действительно, хоть сам город Костанай небольшой, тут всего 250 тысяч населения, Костанайская область – это один из самых крупных регионов страны с населением почти 850 тысяч жителей. Поэтому это очень развитый регион. Даже в небольших отдаленных аулах области есть все – и школы, и больницы, и все, что нужно для жизни. Ну и плюс тут не такая высокая плотность населения. Даже в центре города в час пик нету пробок. И, конечно, что немаловажно, костанайский продукт – молоко, масло и особенно мясо славятся на весь Казахстан своими вкусовыми особенностями. Но об этом, конечно, мы поговорим отдельно и даже попробуем сами. Кстати, интересно, что когда я написал в статусе нашего инстаграма о том, что я собираюсь поехать посмотреть город Костанай, в тот же день с нами связались из областного акимата и спросили, чем помочь. Предложили показать все самое интересное, и на самом деле это стало приятным сюрпризом. Меня вообще восхищает в Казахстане, насколько открыты к общению сегодняшние работники акимата. Я же выложил в сторис, что я приезжаю в Костанай, и со мной уже связались из областного акимата и предложили показать, что есть сегодня, как развивается регион. Нам прямо так и сказали: здравствуйте, как дела? Вы едете в Костанай, чем помочь? Давайте мы покажем вам город, давайте покажем, что у нас нового. И на самом деле я жил в разных странах, но такое я вижу только в Казахстане, и это фантастика. И в общем, так получилось, что раз уж я был совершенно свободен, я с удовольствием решил посмотреть, как развивается регион. Началось наше путешествие с поездки в город Рудный. Кстати, пока мы едем в Рудный, я расскажу вам кое-что интересное. Дело в том, что тут развивается инвестиционный проект стоимостью 500 000 тенге. Звучит как что-то невероятное, но это реальность, которая прямо сейчас создается на Костанайской земле. Вообще, как оказалось, Костанайская область ставит рекорды. Я узнал, что ранее никогда в этот регион не вкладывались такие деньги. И вкладывается оно в проект, который называется ГБЖ. Это производство, которое откроет двери в глобальный рынок стали. Так что в ближайшем будущем здесь появится просто невероятный проект, который даст импульс развития всему региону. Ну и обладая производственным потенциалом и техническими возможностями, вообще предприятие Костанайской области способно организовать и реализовать полный технологический цикл. Соколовский карьер у нас является старожилом, с 1955 года у нас отрабатывается. В свое время, в советское время, здесь применялись все самые новинки горной науки. Вот, тут и бестранспортные технологии отрабатывают, и применение шагающих экскаваторов. Сарбайский карьер – это применение впервые в мировой практике железнодорожных тоннелей для вскрытия нижних горизонтов.
Глубина карьеров достигает, вот данный карьер у нас сейчас имеет глубину порядка 550 метров. И Сарбайский карьер у нас порядка 650 метров на данный момент. Конечная глубина будет 700 метров. Представляете, да? Это вот миллиарды кубов за все это время эксплуатации, миллиарды кубов было вынуто. В целом, в Костанайской области запасы у нас по нашему дивизиону составляют более 4 миллиардов тонн железной руды. Из них половина именно сосредоточена вот здесь, на Руднинской площадке. То есть при нынешних темпах развития добычи нам еще хватит на один десяток лет. Даже на 100 лет, я бы сказал. Основные потребители нашего сырья — это Китай, Россия и внутренний потребитель — это АО «Кармет». Прямо тут можно и добывать, и перерабатывать сырье до готовой продукции, что может стать ключевым конкурентным преимуществом и позволить наладить экспорт для таких стран, как Китай, Япония, Южная Корея, Индия и многие другие. И как раз грандиозное строительство сталеплавильного завода и завода горячебрикетированного железа – это большой шаг к созданию металлургического кластера полного цикла, который может даже стать основой экономики региона. У нас будет построен завод мощностью 2 миллиона тонн ГБЖ, содержанием железа более 90%. Да? ГБЖ чем отличается от чугуна и металлического лома? Да? Он обладает тем же самым содержанием железа, больше 90%, но гораздо меньшим количеством примесей. То есть ГБЖ используется для выплавки стали. Еще одно важное отличие производства прямого восстановления – это снижение выбросов на 35% парниковых газов и большей энергоэффективностью. Да, ну а в частности ГБЖ он необходим для транспортировки на большие расстояния, потому что прямо восстановленное железо оно окисляется, и для того, чтобы оно в процессе транспортировки не потеряло свои свойства, вот как раз у нас используется горячебрикетированное железо. Ну, вот такие аналогичные заводы, да, уже 2 миллионов тонн, это в Российской Федерации, Лебинский ГОК в Соединенных Штатах. Ну, вообще сейчас широкое развитие прямого восстановления во всем мире. Это сейчас такой ведущий тренд. Строятся там заводы новые в Алжире, в Германии. Но это все связано с переходом на новые технологии, на снижение эмиссии СО2. Как бы зеленая повестка сейчас превалирует. И вот все сейчас пытаются в скором времени перейти на чистый водород, на восстановление, для того, чтобы снизить выбросы СО2 и парниковых газов. Кстати, проект, появившийся в городе Рудный, это не все, что есть сегодня в Костанайской области. После его посещения мы направились на завод Камлит КЗ. Это новый казахстанский производитель автомобильных компонентов для коммерческой техники. Тут находится сразу 2 современных производства чугунных отливок для деталей внутреннего сгорания. И сейчас готовится к открытию мощный цех по производству компонентов ведущих мостов. Это балки и главная передача. Один робот передает другому. Здесь вот тоже этот другому передает. Вот там конвейер. Для вашего понимания, таких заводов всего 2 вообще в мире. Таких заводов всего 2 на нашей планете, и один из них только что открылся в Костанайской области. Тут и роботы, и самые последние технологии. Оборудование разрабатывается и устанавливается итальянскими, китайскими, турецкими компаниями, причем они сами приехали в Казахстан, чтобы непосредственно контролировать соблюдение технологий. Масштабы и планы просто впечатляют. Как всегда в Казахстане, если что-то делают, то с таким максимальным размахом, что просто поражаешься. Находясь на заводе, я забывал, что я в Казахстане. Такие технологии, мне кажется, можно увидеть где-нибудь в Германии или в США. Что говорит о том, что сегодня Казахстан – это ведущая страна в плане индустриализации. Открытие такого мощного завода автокомпонентов очень символично, ведь год назад я был на грандиозном заводе «Алюр», где работает 3500 человек. Это завод по производству автомобилей, и Костанайский регион уверенно становится столицей автомобильной промышленности. Kia, Chevrolet, Jack, они все выбрали именно Костанай. Кстати, я снова посетил завод «Алюр», и спустя год все так же работает. Даже более того, сегодня имидж Казахстана как автопроизводителя вырос настолько, что теперь даже самые новые модели еще до мировых премьер попадают для производства именно к нам, в Костанайскую область. На площадке Сергея у нас собираются 4 автомобиля, который мы посмотрим дальше. По этой стороне у нас находится сваренный кузов. Таким он выходит из цеха сварки. То есть после получения машинокомплекта он, естественно, попадает туда. И вот происходит как раз-таки сварка. Полностью ребята
сваривают. На линии Оникс сейчас стоит лазерная сварка, это самая технологичная линия на текущий момент. После этого уже кузов попадает в цех окраски. Там он проходит катафорез, это обработка от коррозии, и уже покрывается всеми необходимыми слоями красящих материалов. Уже после этого он перемещается в цех сборки, и там уже собирается линия интерьер, ставится на колесную базу, все необходимые детали, которые у нас должны, собственно, быть в автомобиле, они уже встают на этом этапе на свои места. И уже после этого автомобиль отправляется на тестовую линию сначала внутри завода, а после этого уже на испытательный трек на территории производства. И там уже после этого он перегоняется на площадку, с которой он отправляется в дилерские центры и потом уже к конечному потребителю. То есть это фантастика. Ну вот я в прошлом году, когда приезжал, говорили, что вот это завод, на котором только вот прикручивают колеса. Но на самом деле все вот эти вот автомобили, они собираются практически с нуля. То есть это фантастика, друзья. А еще интереснее то, что корейский бренд Kia и вовсе прямо сейчас открывает тут крупнейший за все время независимости Казахстана автомобильный завод. Это более 1500 рабочих мест, сотрудничество с Южнокорейским университетом, роботизированные линии. Именно так будет выглядеть один из самых современных автомобильных заводов мира. Но что меня больше всего поразило, это то, что его собираются построить всего за 2 года. Одновременно тут идет стройка и сразу же устанавливается оборудование, а параллельно к этому готовят рабочих. Они проходят обучение, и к 2025 году планируется уже выпуск первых автомобилей. И это невероятно. В Америке есть город моторов, он называется Детройт. И сегодня, мне кажется, Кустанайская область. Это такой казахский Детройт. Причем, как я узнал, все это только начало. Ведь оказывается, в регионе сейчас создаются условия для еще большего развития. Тут уже открыта электроподстанция, которая с большим запасом может полностью покрыть потребности всех существующих и даже строящихся производств. Также сюда проложены железнодорожные пути. Сейчас идет разработка подачи газа. В общем, все это выглядит как какая-то фантастика. И наконец, под всем этим впечатлением я приехал к нашей Меруэль. Вот уже несколько лет она является директором и продюсером нашего канала Алга Казахстан. Мы познакомились 3 года назад в Турции, в Анталии, а затем начали общаться. Мы делали вместе выпуски новостей, а затем она предложила помочь в продвижении нашей работы. И вот теперь уже мы вместе работаем. Я занимаюсь творческой деятельностью, а она всем остальным. И на самом деле, знаете, именно такие встречи помогают понять душу города. За Дастарханом, неспешной беседой я спросил у нее, почему она вернулась из жаркой солнечной Турции в более спокойный Казахстан. Такой у нас Кустанай, потому что я думаю, что это не без акима области. Вообще наш народ, я вот тоже вернулась из Турции, меня не было, 2 года, можно сказать. Я уезжала при другом акиме еще. Сейчас я даже, когда сказали, что аким области будет местный, то есть наш Кустанайский, Кумар Аксакалов, я сказала: мама, мне пора домой. Значит, у нас будет еще круче. Ты знаешь, я приехала, я прям радуюсь. Я вот смотрю, много чего у нас изменилось. И вот видно, что человек, он такой, знаешь, когда свой, ты же хочешь своему народу дать лучшее. И вот вложить эти деньги, инвестиции, привлечь, это же в твоих интересах, в том, что вот ты за родину. Тем более он человек уже как бы созревший, мудрый, что вот в его возрасте хочется, вот, допустим, он уже всего достиг, семья у него есть, работа у него есть, как бы карьере, вот в таком возрасте даже вот психологически, если взять психологию, человеку хочется что-то сделать для своего народа, то есть что-то после себя оставить, вот как мой прадед Найдар Клычбаев вот оставил после себя, много чего за свои годы правления, за 28 лет. Вот я думаю, что Кумар Аксакалов сейчас тоже, будучи местным, кустанайским, конечно же, он хочет, чтобы после него тоже вот были такие вот совершены дела больших таких масштабов, габаритов, чтобы завтра тоже о нем его же потомки или даже здесь на слуху наши, даже вот местные кустанайцы говорили, что вот единственный наш аким, наш родной, который вот так много сделал для нашего, для нашего народа, для нашей области, для нашего края. Это же не только в самом Кустанае он что-то делает. Так еще же и по областям. Вот этот Рудный, Рудный. У нас очень много. Вот Аркалык у нас город, который в 90-х вообще просто, можно сказать, чуть ли не исчез с лица земли. Но сейчас, вот я насколько знаю, что сейчас Аркалык у нас поднимается. Вообще даже вот ты же, Иван, не был в маленьких районах наших.
вот области. Вот ты в любой район поедешь, вот я не вру, вот честно, да, в любой район ты поедешь в Кустанайской области, ты не увидишь там, что он разваливается, что там люди там спились, или там какие-то наркоманы, или там еще что-то, как-то народ там бездельничает. У нас в каждом районе развит спорт, у нас развита в каждом районе культура, то есть по области. У нас развита медицина. В каждом районе у нас есть большие центральные районные больницы, в которых оказывается профессиональная помощь. Да? Ну, то есть медицина, даже сама медицина в нашей области, не говоря вот про город, в области, она настолько вот развита. То есть Кустанайская область, она, можно сказать, вся вот такая вот. Нету какого-то там такого района, куда можно тыкнуть пальцем и сказать, что, ой, это такой район. Нет, у нас прям и молочная продукция. Мы же еще, кустанайцы, мы такие, мы патриоты. Мы идем в магазин, супермаркет, вот видишь, у меня нету других напитков. Да. Только баян соло. Да, у нас нету других напитков, у нас только местные. У нас даже вода местная. Всю продукцию прям мы читаем, знаешь, чтобы это было местное. Даже вот овощи, фрукты, ну фрукты, ладно, у нас там особо не растут, но вот что-то с теплиц наших. Второй день для меня начался с праздничного концерта в честь Дня Республики. Грандиозный праздник в казахском стиле с торжественной частью, вручением орденов, медалей и благодарностей, и также с великолепным концертом. Что касается концерта, то он был просто невероятным, ярким, красочным, и выступали артисты не только из Кустанайской области, были также артисты, которые приехали из других регионов Казахстана, чтобы поздравить кустанайцев. Все было на высшем уровне, но более всего меня восхитил оркестр национальных инструментов и Күй Шашу. Это что-то невероятное. Но еще интересно, что на концерте произошла неожиданная встреча. Я познакомился с Акимом Кустанайской области. Представляете, он просто шел мимо, и, как оказалось, он тоже смотрит наш канал. Спасибо, что приехали. Здравствуйте. Как дела? Нормально? Видим вас все время по телевидению. Спасибо. И это удивительно, что вот так вот можно просто встретить в Казахстане руководителя такого уровня. Как оказалось, Кумар Иргибаевич местный, он вырос здесь, знает каждую улицу, каждый квартал, а еще он начинал свою трудовую деятельность именно в Кустанае. И мне кажется, поэтому он болеет душой за свою родину, но также он имеет большой опыт, который сегодня может применять для развития всего региона. У нас запустили мы в прошлом году завод по переработке бобовых культур. Привлечены турецкие инвестиции. Еще один такой же завод с привлечением еще турецких инвесторов будет построен в Кустанае. Таким образом, весь объем переработки, весь объем выращенной бобовых культур он будет перерабатываться. То есть не надо будет везти в другие регионы, либо в другие страны. Значит, будет построен большой крупный завод по глубокой переработке пшеницы. Вот буквально на днях запустим завод по переработке молока, тоже с привлечением немецких инвесторов. Значит, местный предприниматель реализует данный проект. 2000 тонн 10 новых сортов сыра будет производиться. Что вами движет? Вот такие за год такие большие дела сделаны и еще такие большие планы. Что мотивирует? Мотивирует родная земля. Лучше, больше мотивации нет. Поскольку каждый человек, выбравший эту профессию, госслужбы, конечно же, он должен оправдывать доверие руководства страны и своих земляков. Мы находимся под постоянным контролем местных, значит, земляков наших. Они все видят, все слышат. Поэтому нужно работать в 2-3 раза лучше, в 2-3 раза больше, эффективнее, чтобы оправдать действительно это высокое доверие. Поэтому вот это самая большая мотивация. Сделать так, чтобы жизнь менялась. Я всегда хожу пешком там на работу. Так, значит, и возвращаюсь с работы, поэтому встречаюсь на улице с людьми, значит, они подходят, здороваются, значит, сразу оперативно какие-то вопросы мне задают. Тут же мы сразу оперативно их постараемся решить по дороге, пока идем на работу. Это нормально, это должно быть так, это везде должно быть так. Как Димаш Кунаев, да? Тоже пешком ходил. Служить надо народу. Тогда Казахстан будет идти только вперед, да?
Ну да. Да. Спасибо Рахмет, вам. Ань, Да, спасибо большое за приезд. Приглашаем еще раз, чтобы вы приехали через годик. Еще раз мы вам показали многие-многие вещи. С удовольствием. Тем более, что такое вкусное мясо у вас. Да. Просто фантастика. Спасибо, Рахмет. спасибо, Рахмет. И на самом деле, после всего увиденного в Кустанайской области, я был под впечатлением от встречи с Кумаром Эргибаевичем. Как говорят же, что лучше любых слов о человеке говорят его дела. И сегодня я увидел, что на самом деле нет ничего невозможного. И при должном внимании, трудолюбии и любви к своей родной земле наш Казахстан может развиваться просто фантастическими темпами. Поэтому это очень важно, когда у руля стоит человек, который искренне любит свой край. Когда каждый житель гордится своим городом, тогда развитие идет не для галочки, а для людей. Ну и, кстати, из разговора я узнал, что, оказывается, промышленность, автомобильные заводы, энергетика – это далеко не все проекты, которые сейчас развиваются в Кустанае. Хоть сегодня Кустанайская область стремится стать лидером индустриализации в Казахстане, на самом деле развитие идет буквально по всем направлениям. Кроме посещенных мной предприятий, мне также удалось узнать и про завод глубокой переработки зерна Кайдзен. Это первый проект такого масштаба в регионе. Также тут идет строительство 10 молочно-товарных ферм. Через месяц планируется запуск завода Мелх по производству сыров. Также мельничный комплекс Аруана 2010. А еще здесь находится ведущая кондитерская фабрика Казахстана Баян Сулу, тоже планирующая построить свой завод для выхода на международные рынки. Они даже придумали слоган «Кустанайская область – будущая кондитерская столица Казахстана». И мне шоколад Баян Сулу очень нравится, поэтому надеюсь, что у них все получится. Ну и, конечно, нельзя не сказать, что важно, что при таких темпах развития в регионе также развивается и энергетика, например, газопровод Актубе-Кустанай. А еще тут идет строительство 160 ветряных станций, строятся дороги, а в городе Аркалык и вовсе завершается строительство аэропорта. И поэтому, кстати, наверное, неудивительно, что сегодня в Кустанайскую область приезжают очень много людей. И, кстати, надо сказать, что растут тут не только заводы, тут появляются и новые современные жилые районы, например, микрорайоны Астана и Байтерек. Одним словом, чтобы на самом деле посмотреть все достижения области за последний год, мне не то что 2 дней, мне даже не хватит и недели. Но надеюсь, что в будущем смогу приехать уже с более официальным визитом и посмотреть все, что тут происходит. Ну а в рамках этой поездки, получается, у меня состоялось такое легкое знакомство. И ехал я вообще поесть кустанайский бешбармак, а в итоге совместил приятное с полезным. Кстати, финальной точкой моего путешествия стало посещение ипподрома. И это символично, ведь кустанайские лошади такая же гордость региона, как и новые заводы. Кустанайнын Кабирхан кашан болады? Кабирханды енді ептеп жай-жайдан шығып жатыр енді пока. Дайындық үстіндеміз. Уезжая из Кустаная, я думал о том, что действительно сегодня страна переживает фантастические изменения. Буквально за год мы становимся свидетелями настоящего технологического прорыва практически во всех сферах. За 2 дня я увидел регионы людей, которые не просто развиваются, они сегодня создают будущее. Сегодня Кустанайская область действительно становится настоящим магнитом для инвестиций, для технологий и для талантливых людей. Поэтому я уезжаю с уверенностью, этот регион скоро станет новым индустриальным сердцем Казахстана, а возможно и всей Центральной Азии. И знаете что? Я обязательно вернусь сюда снова. Потому что в такие места хочется возвращаться. А пока что до встречи, дорогие кустанайцы. Вы меня снова удивили, и я с нетерпением и большим интересом буду ждать нашей следующей встречи.